Давайте замерим, сколько берет вот такой вот экран для рекламы, который будет стоять в магазине, сколько он берет сейчас у нас мощности, сколько мы будем тратить. Вот смотрите, мы вставили вот такой вот приборчик сюда. Он обычный бытовой. И смотрите, вот сейчас в зависимости от контента: вот 230 ватт, 240 ватт. Напоминаю, здесь 2 квадратных метра. Грубо говоря, до 150 ватт. Вот такой вот яркий экран может стоять у вас на торговой площадке, зарабатывать вам деньги, если вы будете рекламировать другие бизнесы. Управляется удаленно. И хочу обратить внимание: что: вот, вот смотрите: никакие телевизоры, которые там бытовые, вы покупаете для рекламы, не дадут такую яркость. И смотрите, у нас очень хороший свет на производстве. И нету блика, никогда не будет блика, потому что любой телевизор, вот заметьте, по торговому центру идете, он бликует, на нем видно все светильники, даже можно девочкам губы иногда красить, потому что он как зеркало работает этот телевизор. Подсветите себя. Да?